Премудрый Пискарь. Тихо слушаем. Тихо слушаем. Бурят, не трясись, как премудрый Пискарь. Осмелься и вспомни, каким ты был в старе. Историю извинений веков почитай. Ты создал Россию, ты создал Китай. И там я с дочь своей проходил, закон и порядок везде утвердил. От той океанской черты и до той настал для Евразии век золотой. Но вымыслов лживых пролился поток, и ты в том потоке до нитки промок. До нитки промокшему нужен ли зонт? Длин, как раздвинут везде горизонт, сомнения отбрось и очистись от лжи, и дух свой монгольский, как знамя, держи. Пусть путь твой к себе и непрост, и далек, не бойся за должность и за кошелек. По лужам блескучим беги босиком, пусть старые догмы летят кувырком, пусть вечное синее небо тебе поможет раба уничтожить в себе. Пусть дождь благодатный омоет тебя, и край свой прославишь изюбрем трубя. Браво!